Глава 366. Алдманские шахты. Гномы были насторожены против людей. По той же причине и эльфы были насторожены против людей. Люди были одной из самых сложных рас на континенте. Сказать, что они были благородны, неверно, но и сказать, что они были злыми, было также не совсем правильно, но работорговцы и охотники в лесу хаоса в основном состояли из людей. Люди постепенно становились самой богатой и технологически продвинутой расой на континенте. Хотя люди все еще были слабее духовных зверей и эльфов, их потенциал был неисчерпаем. Гномам было уже нечего терять. Поэтому даже будучи начеку, ему незачем было лгать, он рассказал все, что знал. Этого гнома звали Тина Олдман, и он жил в Алдманских шахтах в 200 километрах отсюда. У Алдманских шахтах на пике славы было около 50 тысяч гномов, и за 100 лет развития они создали гигантский подземный дворец. У гномов была та же личность, что и у драконов, у них была большая страсть к сбору вещей, в особенности драгоценных предметов. Однако они не хотели все на свете, как драконы, гномы собирали в основном минералы. Им нравились драгоценные металлы, драгоценные кристаллы или божественное оружие. Таким образом, шахты, эксплуатируемые более 100 лет, ничем не отличаются от скрытой сокровищницы, это также стало источником их бедствий, гномы следовали принципу темного леса и скрывались от других. Единственная разница между ними и другими расами состояла в том, что, как только другие расы были обнаружены, они немедленно уходили, но гномы никогда не покидали свои шахты. Когда была обнаружена Алдмананская шахта, она привлекла жадность бесчисленных людей. Но гномы были прирожденными воинами. У них было мощное оружие, и их боевая сила также была очень велика. Добавив оборону, построенную за 100 лет, захватчикам было чрезвычайно трудно прорваться. Они постоянно подвергались нападениям на протяжении многих лет, но гномы выигрывали каждый раз. Только эти бесконечные войны поглотили население гномов, и осталась лишь половина их пиковой популяции. Когда гномы были истощены. Появился могущественный враг, этого врага звали паучий граф Канун. Канун использовал большое количество бандитов для нападения извне и послал отряд пауков, чтобы устроить засаду в туннеле, который они вырыли. После долгой и трагической битвы гномы либо погибли, либо попали в плен. Вся Алдманская шахта была захвачена врагом, и даже те, кому посчастливилось убежать, оказались бессильны. Сотни лет гномьего богатства были заняты Кануном, и более 1000 гномов были отправлены в человеческие страны в качестве рабов. Алдманское карликовое племя было закончено. Тина пил одну винную чашку за другой с лицом, наполненным горечью. Вивиан была полна праведного негодования. Безымянный человек, о котором эта принцесса никогда не слышала, на самом деле осмеливается действовать так властно. «Брат-гном, не волнуйся, мы поможем тебе вернуть твои шахты». Мэнин почесала голову, когда она немного смутилась. «Я знаю духовных зверей и эльфов, но кто такие духовные насекомые?» Из прозвища «паучий граф» и описания от гнома стало ясно, что этот парень был духовным насекомым. В лесу хаоса не только были могущественные силы на поверхности, но были и скрытые силы, о которых никто не знал. Духовные насекомые были одной из этих сил. Хотя они были сильны и эльфы знали о них, они не могли быть уверены ни в чем. Духовные насекомые были особенны и, как правило, жили под землей. Большинство подземных городов находились под властью духовных насекомых, поэтому с точки зрения влияния духовные насекомые были не ниже эльфов или духовных зверей. Однако, поскольку духовные насекомые живут под землей, то они редко сражаются против эльфов и духовных зверей, поэтому было трудно оценить, насколько они сильны. Некоторые эльфийские старейшины высказали свое мнение по этому поводу. Все признаки указывали на то, что духовные насекомые, спрятанные под лесом хаоса, были сильнее, чем они ожидали. Они были одной из самых загадочных сил в лесу хаоса, и эльфы должны были подготовить защиту против них. Но некоторые эльфы верили, что духовные насекомые были как и духовные звери. Было много разных рас и различных духовных насекомых, сражавшихся друг с другом с интенсивностью битв, которые не проигрывали поверхности. Хотя их было много, не было необходимости беспокоиться. Независимо от того, чьи рассуждения были верны, большое количество духовных насекомых в лесу хаоса было фактом. Судя по тому, что описал Тина, паучий граф Канун был очень силен, и у него была армия, по крайней мере, из 20-30 тысяч человек, которые составляли сильную армию. Хотя группа Чутеня была сильной, если они встретят битву с более высоким количеством врагов, в конце концов они будут поглощены массами солдат. Как только их духовная энергия будет израсходована, их высшее совершенствование будет бесполезно. Наших людей мало, сколько осталось карликовых солдат? Хотя гномы не были умны, с вопросом о положении своих товарищей он должен был быть осторожен. Кто может сказать, был ли этот парень кем-то, кого Канун послал позаботиться об оставшихся гномах? Если нет базового доверия, как мы сможем вам помочь? Человек, почему я должен тебе доверять? Холодно сказал Тина,
ты поможешь гномам бороться из благих намерений. Гном, посмотри на это. Вивиан внезапно выпустила мощную духовную энергию, и в воздухе появился пространственный кинжал. Если ты все еще думаешь, что я подчиненная кануна, нам больше не о чем разговаривать. Это духовная энергия. Царство истинного духа — это был источник духа пространственного атрибута. Царство истинного духа было очень редким, не говоря уже о пространственной энергии. У кануна было много навыков, но он не мог найти такого человека, чтобы работать на него. Не говоря уже о том, что Вивиан была эльфом, а эльфы были довольно надежной расой. У гномов есть 5000 воинов в новой шахте, готовящиеся к бою. Тина больше не колебался, встал и сказал: «Пока вы поможете гномам отбить Алдманскую шахту, мы готовы принять любые ваши условия». 5000 человек, количество было небольшим, но этого было все же достаточно. Это место было очень далеко от южной летней страны, поэтому Чутянь не мог взять с собой свою армию и мог сражаться только с тем, что имел. Гномы были храбрыми воинами, поэтому 5000 гномов не были слабой силой. Гномы собирались в шахте, которая была разработана менее 2 лет. С поверхности это выглядело как пещера с длинными рельсами, проходящими через середину, и черными железными повозками на рельсах. Ковочная комната была только что построена, поэтому выглядела очень просто. 5000 гномов прятались внутри, планируя, как вернуть Алдманскую шахту. Хотя они знали, что при силе в 5000 человек ничто не отличалось от посылки себя на смерть, гномы были упрямым народом, и им приходилось пытаться, несмотря ни на что. Когда Тина привел подкрепление в такое время, другие гномы были очень удивлены. Старый глава гномов скептически относился к их силе. В конце концов, эти люди и эльф были очень молоды. Чутянь чувствовал, что, чтобы договориться с этими ребятами, ему сначала нужно показать свои силы. «Ин, выйди вперед», — сказал Чутянь вождю гномов. «Это тот, у кого самое низкое совершенствование среди нас. Если старый глава сможет дотронуться хотя бы до одного ее волоска, мы поможем гномам бесплатно». Высокомерные люди. Старый глава с пренебрежением сказал: «У меня восхождение на 8 уровне пробужденной души, и техника совершенствования гномов очень сильна. Даже 9-й культиватор пробужденной души не посмеет пообещать, что он не пострадает. Как ты можешь быть таким уверенным?» «Это всего лишь пари», — тихо сказал Чутянь. «Если ты не сможешь причинить ей боль после того, как мы победим кануна, я хочу получить половину сокровищ в шахтах гномов». Половину. Каждый гном пенился от ярости. Этот парень был слишком жадным, сразу попросил половину. Запасы алдманских шахт были коллекцией гномов более 100 лет. Канун захватил Алдманскую шахту менее чем полгода назад, поэтому у него не было времени переместить большую часть всего. Половина того, что осталось, была шокирующим числом. Этот парень осмелился говорить так смело. Это очень справедливо. Чутянь вообще не чувствовал, что эта цена была высокой. Если мы 5 не поможем вам, ваши 5000 человек не смогут иметь и половины, вы просто отправите себя на смерть. Гномы были известны тем, что были упрямыми. Как они могли принять такое высокомерие, гном закричал: «Вы, 5 человек, хотите взять половину, разве вы не чувствуете, что вы слишком жадны? Мы за качество, а не за количество. Награда и риск должны быть сбалансированы». Чутянь не шел ни на какие уступки. Никто не знает, есть ли более могущественная сила за кануном или нет, поэтому помощь вам очень большой риск для нас. Хорошо, я согласен на пари. Гном поднял боевой молот. Молот был полностью черным, и огонь пламени окружал его. Из мощной ауры, которую он выпустил, стало ясно, что это контрактное духовное оружие. Я хочу посмотреть, сможете ли вы заблокировать мою атаку. Мощь контрактного духовного оружия была ужасающей. У старого вождя гномов было глубокое совершенствование в 8-м слое пробужденной души. Самая важная часть заключается в том, что техника совершенствования гномов известна своей жестокостью и властностью. Даже если культиватор 9-го слоя пробужденной души примет удар этого молота с близкого расстояния, если и не умрет, то уж точно будет серьезно ранен. Мэнин фыркнула, когда ее тело выпустило звездный свет. «Просто бей изо всех сил. Если я хоть раз уклонюсь, победа твоя». Старый глава тихо зарычал, прежде чем его ноги разбили землю своей силой. Гигантский молот выпустил интенсивное пламя, и весь воздух в шахте начал выгорать. Когда молот ударил, окружающее пространство начало трескаться, словно древний огненный дракон отправился в пляс. Тонкие брови Мэн-Ин подскочили. Сила гнома была действительно велика, и презрение, которое она чувствовала, немедленно исчезло. Она выпустила свой источник духа, который был гладким и красивым зеркалом. Зеркало излучало свечение, которое мгновенно покрыло тело Мэн-Ин. Зеркальный источник духа Мэн-Ин имеет 2 способности. Первой способностью была имитация. Пока она была достаточно сильна, Мэн-Ин могла копировать любую технику совершенствования или источник духа.
Хотя это было лишь временно, это позволяло ей использовать различные навыки. Второй способностью было отражение. Эта способность была защитным навыком. Когда Мэн Ин подвергалась нападению, ее источник духа мог отражать часть силы. Когда тело бессмертного света и зеркальный источник духа были выпущены в одно и то же время, защитная способность Мэн Ин удваивалась. Когда атака вождя гномов приземлилась на Мэн Ин, они услышали звук взрыва, земля вокруг была разорвана ударной силой. Мэн Ин использовала свои руки, чтобы заблокировать молот, не пострадав вообще. Что? Глава гномов был в шоке. Сила, которая могла сдвинуть горы, отразилась назад, словно гора, и глава гномов выплюнул глоток крови. Ударная сила отправила его прямиком в ближайшую стену и мгновенно создала большую дыру. Глава. Все другие гномы были в шоке, Мэн Ин показал гордое выражение. Хотя тело бессмертного света показывало признаки разрушения, оно совсем не сломалось. Этот старик был действительно силен, но Мэн Ин всячески стимулировала совой источника духа и потребила половину своей духовной энергии, чтобы он полетел, как мяч. Гномы больше не смотрели свысока на этих 5 человек. Если самый слабый из них был таким сильным, то насколько могущественным был их самый сильный человек, у этих 5 действительно была возможность помочь гномам превратить поражение в победу. Глава гномов подошел. При помощи поддержки члена клана, гномы согласны с вашим условием. Пока вы сможете убить Кануна и помочь гномам вернуть шахту, мы отдадим вам половину сокровищ. Глава 367. Паучья раса. 5000 гномов аккуратно стояли в большом зале. Чутянь сидел на высоком месте, глядя на них сверху вниз, и не мог разделить их по полу и возрасту, потому что гномы были одного роста и выглядели одинаково. Их лица были покрыты волосами, особенно лица, покрытые бородами, которые уже стали их отличительной чертой. Так было и с мужчинами, и с женщинами. Их общая высота составляла 1 метр 40 сантиметров. Вместо этого они, казалось, росли горизонтально, становясь треугольниками, заполненными мышцами. Убить Кануна. Вернуть алдманские шахты. Гномы уже одели доспехи, подняли оружие и приветствовали. После этого весь склад мяса и вина был вывезен, что позволило каждому наполнить желудок. Это должно было подготовить их к тому, чтобы сражаться до смерти. Гномы не были расой, с которой можно было бы хорошо поладить, они были не только очень раздражительными, но и очень упрямыми. Как только гномы признали факт, даже Небесный Император не мог изменить их мнение. Так что, как только гномы признают кого-то врагом, эта обида останется на всю жизнь. На самом деле, даже тот, у кого есть мозги, знал бы, что алдманские шахты не могут быть удержаны. Гномы не смогут защитить их, даже после возвращения, поэтому этой столетней шахте суждено было не принадлежать им. Но разве эти несколько тысяч гномов могли отказаться защищать свою родину, гномы убежали бы? Невозможно, Чутянь понимал этих цепких парней. Они знали, что это упрямство означало смерть, но они не хотели отдавать свой дом кому-либо. Тем не менее, это была фактически возможность для Чутяня. Чутянь очень интересовался алдманскими шахтами и гномами. Потому что гномы, которые могли продолжать жить, были элитой среди своих кланов. Откладывая в сторону их боевую мощь, все они были, в основном, опытными кузнецами. Чутянь был торговцем, поэтому выгоды, которые могли принести ему эти гномы, были огромны. Комитету чудотворной торговли по-прежнему не хватало средств для рафинирования и производства предметов, так что, если бы они смогли использовать алдманские шахты, разве это не компенсировало бы недостатки Комитета чудотворной торговли? Неплохо, обманывать других — это то, на чем я специализируюсь. Вивиан ела фрукт, она заметила, что Чутянь тайно улыбается. Чему улыбается старший брат Чутянь? Скорее всего, он думает о том, чтобы навредить кому-то. Мэн Ин понимала Чутяня лучше всего. Вивиан была шокирована. Старший брат Чутянь хороший человек, как он может причинить людям боль? Эти слова чуть не заставили молчаливую Чэнь Бинву задохнуться. Маленький эльф потерял свой интеллект. Совсем недавно Чутянь безо всякой пощады разрушил дом варваров, но в конце варвары воспевали его и были благодарны. Если кто-то и будет сражаться с ним в будущем, он наверняка будет таким же жалким, как варвары. Донг, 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 гномы ударили по боевым барабанам. Глава гномов лично руководил своим племенем в доспехах. Чутянь подошел к 4 из них и сказал: «Мы тоже должны уйти». Алдманские шахты были в конце каньона. Этот каньон был очень обычным, и если пролететь над ним на летающем звере, вы просто увидели бы нормальное море деревьев и никаких других необычных черт. Кто бы мог подумать, что под землей будет несколько минеральных жил, которые привлекли гномов в это место. В этом регионе было много каньонов, и в каждом каньоне было много развилок. Хотя местность была обычной, структура была очень сложной.
Вход в Алдманскую шахту был очень обычной горной стеной. Чутянь посмотрел издалека. Вся горная стена была покрыта лозами и мхом, был даже небольшой водопад, покрывающий ее. Независимо от того, как на это смотреть, здесь не было ничего особенного, и все казалось обычным. «Это Алдманская шахта, покрытие на стене было спроектировано гномами», сказал глава гномов, вынимая из груди каменный ключ длиной фут. Структура этого ключа была очень сложной, и на нем было установлено несколько кристаллов различной формы. Пока мы вставим этот ключ, каменная скала разойдется. Братья-гномы, давайте убьем всех на нашем пути и вернем себе шахту и собственность. Гномы разделяли общую ненависть, готовые ворваться внутрь. Подожди минутку. Чутянь заблокировал грубых гномов. Канун имеет войска в несколько раз превосходящие вас численностью, так что идти напролом обречено поражением. Мы должны бороться, даже если мы не сможем победить. Мы, братья-гномы, не боимся сильных врагов. Правильно, братья-гномы не боятся сильных врагов. Мы должны убить Кануна, даже если мы потеряем наши жизни. Умерьте свой пыл. Чутянь сказал гномам: во-первых, давайте не будем торопиться. Как насчет того, чтобы немного подождать, пока вы позволите нам войти и убить Кануна? Тогда армия пауков впадет в хаос, и разве у вас не будет шанса? Убить Кануна. Выражение главы гномов изменилось. Вы можете сделать это. У нас нет других способов войти. Я предложил бы это, если бы не мог сделать. Чутянь сначала осмотрел подробную карту Алдманской шахты. Оценив площадь, он не мог не похвалить ее. Эта шахта была действительно очень большой, и гномы построили в ней дворец. Дизайн Алдманского дворца был очень подходящим, так как весь дворец был разделен на 3 этажа. Участки раскопок и переработки находились на самом низком уровне, 6 основных шахтных туннелей и несколько десятков рабочих помещений. Жилая зона и кладовая находились на среднем этаже с более чем 20 тысячами комнат и 15 улицами. Верхним уровнем была зона для выращивания и деятельности с более чем 8 сотнями комнат и специальными зонами для разведения. Вся конструкция шахты была похожа на перевернутую трапецию. Верхний этаж был самым большим, в нем могли разместиться несколько десятков тысяч человек. Если бы они смогли решить проблему с продовольствием и запасами, здесь могли бы жить даже 200-300 тысяч человек. Как это может быть шахтой? Это был просто подземный город. Я хочу, чтобы ты ввела нас внутрь. Чутянь отдал карту Вивиан. Как ты думаешь, это возможно? Конечно, это не проблема. Вивиан подняла грудь и уверенно ответила. Однако у нее было одно беспокойство. Только я не знаю ситуацию внутри шахты и не знаю, где появится Канун. Если мы телепортируемся внутрь, и там будет собрано большое количество врагов, разве мы не попадем в ловушку? Джи. Голова маленькой лисы высунулась, и в неизвестное время в его руке появился очень большой нефритовый шарик. Это был необычный нефритовый шар, на нем был глаз, и он высвобождал странную силу. Хватит хвастаться. Чутянь хлопнул по заднице маленькой лисы. Работай. Маленькая лиса жестикулировала когтями несколько раз. Ты, маленький парень, на самом деле пытаешься торговаться со мной. У тебя зуд кожи после того, как тебя долго не били. Чутянь ясно понимал стиль маленькой лисы. Этот парень не будет работать без прибыли, поэтому он мог только согласиться. Хорошо. Я дам тебе порцию, когда придет время. Вивиан не слишком хорошо понимала питомца Чутяня. Она просто знала, что у него есть несколько навыков. Более того, он обладал человеческой природой, и его интеллект был намного выше, чем у нормальных людей. Маленькая лиса дала удовлетворенный ответ, когда держала божественное око и начала выпускать божественное сознание. Через несколько секунд маленькая лиса открыла глаза. Его кристальные глаза сверкали, когда он прыгнул в руку Вивиан и указал на точку на карте. Нет проблем. Вивиан высвободила свою пространственную энергию, чтобы зафиксировать положение, когда она телепортировала всех группами одну за другой. Потребление увеличивалось, когда она телепортировалась с людьми, поэтому она не сможет удержать слишком большое количество людей. 4 человека уже потребляли треть ее духовной энергии, поэтому она не смела брать кого-то еще. Последней была Мэн-Ин. Мэн-Ин почувствовала, как пространство вокруг нее изменилось, прежде чем она появилась в незнакомой обстановке. Ее 4 стороны были запечатаны, и здесь не было ламп, но это было совсем не тускло, скорее здесь было довольно ярко. Мэн-Ин сделала мягкий шаг. Кап — это был звук нефрита, встречающего серебро, создавая чистый звук. Когда она посмотрела на него, Мэн-Ин был мгновенно ошеломлена. Это было потому, что под ее ногами были серебряные реки. Она случайно пнула что-то, когда сделала шаг, и большое количество металла продолжало падать.
Это было очень ярко, поскольку все стекало как река. Мэн Ин взяла серебряный слиток. Серебро было очень гладким и покрыто слабым блеском. Это был явно наполненный энергией металл, такой как мифрил. Вся земля была покрыта таким же металлом. Когда она в шоке огляделась, то обнаружила, что эта серебряная река была всего лишь небольшим ручьем, и вокруг нее было множество материалов. В этих горах были в основном метаи, и большинство из них были материалами третьего уровня и выше. «Это слишком поразительно», — взволнованно сказала Мэн Ин Чутяню. «Это как раз то, что нужно Комитету чудотворной торговли. После того, как мы разделим эти материалы, мы сможем немедленно сделать оружие. Здесь было так много металлов высокого уровня, они могут сделать из них много штормовых винтовок и пушек изначальной энергии. Наука и технологии Комитета чудотворной торговли смогут подняться на еще один уровень. Вернись сюда». Чутянь схватил хвост лисы и вытащил его из горы сокровищ. «Ты, мелочь, я знаю, почему ты решил прийти в это место». Рот маленькой лисы был наполнен прекрасным золотом, которое он проглотил в рот. Затем он превратился в туман, когда Чутянь почувствовал, что его рука опустела. Маленькая лиса отскочила на несколько метров, и в живот маленького лиса становился небольшим холмиком с видимой скоростью. «Маленькая лиса, как ты можешь быть такой непослушной?» Мэнин была несколько любопытна. «Это все метаи, можешь ли ты переварить их после проглатывания?» Маленькая лиса с презрением посмотрела на Мэн-Ин. «Ты задаешь такой глупый вопрос?» Эта лиса не нуждается в этом мусоре, но мастер действительно нуждается в этом. Тогда эта лиса сохранит часть этого в своем животе, чтобы в будущем торговаться со своим хозяином и обчистить его. Эта козявка становилась все более непослушной. Если ее не сбивать каждые 3 дня, этот чертов лис сам напрашивается на хороший урок. Но как маленькую лису можно схватить так легко? Чутянь бегал вокруг, но в конце концов он не смог поймать ее. Двери хранилища внезапно открылись. Что здесь происходит? Почему изнутри вдруг доносится шум? Несколько странных разумных существ вошли в хранилище. Они казались смесью людей и пауков. Их верхняя половина была похожа на человеческую, но нижняя половина имела 8 паучьих ног. Они шли очень быстро, и каждая нога была твердой, как стальной клинок. Паучья раса — одна из духовных насекомых. Глава 368. Убийство. Люди-пауки были наполовину людьми и наполовину пауками, но не следует думать, что их верхняя половина была точно такой же, как у человека. Даже если не обращать внимания на нижнюю паучью половину, верхняя половина была похожа на человеческую, но они все еще совершенно отличались от человеческой расы. Во-первых, у них не было ртов, а вместо них были ротовые отверстия, как у членистоногих, с 2 торчащими ядовитыми клешнями, выглядевшими очень свирепо. У паучьей расы также были глаза насекомых и не 2, а целых 4. Их волосы были серо-белого цвета, и они росли очень редко. Только этого описания было достаточно, чтобы представить, насколько они были безобразны. Конечно же, смотря с какой стороны посмотреть. В конце концов, оценка всего с человеческими стандартами имела свои пределы. В глазах духовных насекомых разве люди не были безобразны? Из 8 ног паука 6 были тонкими, как железное лезвие, а передние 2 были очень толстыми, легко раскапывая землю. На самом деле люди-пауки были обычно видимым духовным насекомым. Они были хитры и безжалостны, умели устраивать ловушки и часто использовали яд. Большинство из них были опытными охотниками. Звуки, исходящие из комнаты хранения, привлекли внимание охранников. Несколько представителей паучьей расы вошли, чтобы осмотреться, и их ноги, подобные лезвию, издавали четкие звуки, когда они двигались по металлу на земле. На самом деле ноги людей-пауков были особенными. Они не только могли легко раскопать землю, они также могли поглощать духовную энергию, чтобы позволить им ходить по стенам или даже ходить по потолку. Независимо от того, какой была местность, она не могла остановить эту расу. Кроме того, ноги паука были покрыты мехом. Этот мех был не просто для украшения, он мог использовать духовную энергию только у людей-пауков. Эта духовная энергия могла быть послана за несколько метров, и если бы они столкнулись с какой-либо вибрацией, она не избежала бы обнаружения людей-пауков. Люди-пауки все осмотрели и не нашли ничего странного. Они были слишком чувствительны. Когда умы людей-пауков были полны сомнений, они вдруг что-то почувствовали. Это была очень мягкая вибрация, как звук, исходящий из-под их ног. Когда люди-пауки посмотрели вниз, из-под металла быстро распространился белый мороз. У них даже не было времени понять, что происходит, как на них обрушилась ледяная энергия. Люди-пауки не успели среагировать и превратились в ледяные скульптуры. Чутянь ударил каждую ледяную скульптуру своим клинком, и те мгновенно разбились вдребезги. Используйте это время.
Маленькая лиса была не слишком готова, быстро вынув око. Он распространил свое божественное сознание через божественное око, и вся Алдманская шахта, даже самые мелкие детали не могли избежать его взора. В великолепном дворце на втором этаже был высокий и сильный Человек-паук, который в настоящее время отдыхал в большой куче сокровищ гномов, раскрывая только половину своего тела. Этот Человек-паук не был таким же, как другие. Хотя он был наполовину пауком и наполовину человеком, его телосложение было как минимум вдвое больше, чем у нормального представителя этой расы, кожа его верхней половины была темно-синей, и он был покрыт странными тотемами и заклинаниями. На нем были красивые доспехи и длинный декоративный плащ. Нашли. Это точно был паучий граф Канун. Канун крепко спал, но вокруг дворца была густая паутина из шелка. Когда божественное сознание лисы вошло во дворец, почти все нити паучьего шелка начали дрожать. Эти вибрации следовали за нитью в столбе и земле, прежде чем достичь нити, окружающей ноги Кануна. Тело Кануна поднялось из бесчисленных сокровищ, а уродливое лицо духовного насекомого было наполнено бдительностью, божественное сознание. Кто-то шпионит за нами при помощи божественного сознания. Значит, завелась крыса, сумевшая пробраться внутрь, когда они услышали голос лидера. Несколько сотен элитных воинов расы пауков атаковали. Обыскать все. Сердито взревел Канун. Они должны быть рядом, соберите всех. Найди эту крысу для меня. Почти мгновенно несколько тысяч людей, пауков, собрались вместе. Они тут же отправились на поиски, быстро обыскивая главный зал. Маленькая лиса убрала око и несколько раз указала на Чутеня. Вивиан спросила, он нашел его? Да, но у нас неприятности. Нас уже обнаружили. Что? Как они нашли нас? Чутянь никогда бы не подумал, что у расы пауков будут такие особые способности. Мало того, что шелк паука дрожал от обычных вибраций и энергии, он мог даже почувствовать поиск божественного сознания. Это было крайне редкой способностью. Канун собрал свою армию, теперь его невозможно застать врасплох. Вся шахта заполнена людьми-пауками, которые ищут нас, и как только они обнаружат нашу позицию, мы не сможем выполнить задачу. Их выражение лиц слегка помрачнело. Хотя 5 из них были очень сильны, они не смогут выстоять перед окружением десятков тысяч людей, не говоря уже о том, что по описаниям гнома, Канун был экспертом царства истинного духа. Они думали, что могут использовать пространственные навыки Вивиан, чтобы легко убить их, но кто бы мог подумать, что подобное произойдет. Они недооценили этих насекомых. Мэнин нервно спросила, что нам теперь делать? Это немного хлопотно, но не стоит беспокоиться. Чутянь сохранял спокойствие. На самом деле все было не так страшно. Маленькая лиса, использующая божественное око для высвобождения своего божественного сознания, прямо прыгает через пространство для разведки местности, это отличается от обычного высвобождения божественного сознания. Канун определенно сосредоточится на поиске окрестностей, а когда это не удастся, он будет постепенно отправлять людей дальше. Когда войска медленно разойдутся, мы выберем время для удара. Хорошо. Все было, как и предположил Чутянь. Канун подумал, что злоумышленники были рядом с дворцом, поэтому он собрал несколько тысяч человек для поиска, не оставляя ни одного угла. Люди-пауки обладали очень хорошими способностями к поиску, поэтому многие из них искали вокруг. Даже если бы у другой стороны были мощные методы культивации, они все равно были бы найдены. Однако, как бы ни искали люди-пауки, они никак не могли найти другую сторону. Это заставило Кануна забеспокоиться. Может ли другая сторона сбежать в тот момент, когда они были обнаружены? Внутри и снаружи все было строго охраняемо, поэтому, если бы они смогли сбежать из такой защиты, они, конечно же, не были обычными людьми. Эти хитрые крысы. Канун был немного взволнован, ищите дальше. Переверните землю с ног на голову, но найдите их. Я не верю, что они могут раствориться в воздухе. Канун приказал армии пауков разойтись и обыскать, но во всех частях дворца был паучий шелк, поэтому такой защиты было достаточно, чтобы помешать ему строить засаду. Даже если они могут прокрасться, смогут ли они пройти эту стену? А даже если бы они смогли, малейшая часть энергии заставит этот паучий шелк вибрировать. Не говоря уже о том, что Канун не был глуп, высылав людей, он оставил при этом 1-2 сотни элит. Таким образом, он мог легко справиться с любой ситуацией, которая возникнет. Канун не мог понять, как люди пришли. Пока он был озадачен, шелк вокруг него задрожал. На этот раз это был не поиск божественного сознания, а сильная энергетическая вибрация. Несравненно острая энергия прорезала всю остальную энергию в пространстве и непосредственно разорвала пространство на части. Это плохо. Пространственная энергия. Канун был шокирован. Будьте осторожны, убийца здесь. Вивиан создала пространственный канал, и они прошли через него.
Вокруг кануна было более 100 охранников-пауков, но Вивиан подняла руку, чтобы разрезать пространство, и несколько десятков охранников были разрезаны на две части. Эта пространственная атака может полностью игнорировать все защиты, поскольку атака деформировала само пространство, вызывая атаку на пространственном уровне, независимо от того, насколько сжатым или компактным был элемент, он все равно будет разорван на части. Канун быстро высвободил свою духовную энергию и использовал свою энергию, чтобы исказить пространство, тем самым уменьшая эффект пространственной атаки. Он громко крикнул: «Убейте их всех!». Охранники-пауки подняли оружие и бросились вперед. Чэнь Бинву и Дунфан Харан отправились влево и вправо соответственно, мгновенно убив несколько десятков охранников-пауков. Канун чувствовал, что дела обстоят плохо. Эти люди были особенно сильны, и лишь эти немногие охранники не могли их остановить, он должен был быстро призвать остальную армию. Он выпустил свою энергию в несколько нитей шелка, и эта энергия была передана в различные места. Почти каждый солдат-паук получил это срочное сообщение и сразу же направился в направлении главного зала. Звуки набегающей армии людей-пауков можно было услышать во всех направлениях. Через несколько секунд это место будет окружено. Мэнин быстро закричал: «Вивиан, быстро убей его!». Вивиан послал еще один пространственный разрез, но Канун уже распространил свою энергию вокруг себя. Хотя его база совершенствования была недостаточно высока, чтобы остановить пространственную атаку, она все равно могла замедлить этот пространственный разрез. Канун вернулся в сторону и избежал серьезных травм, но одна из его ног все еще была отрезана. Везучий ублюдок, Вивиан фыркнула, собирая еще больше духовной энергии. Канун был экспертом царства истинного духа, но он был только в первом слое. Этот эльф с пространственной энергией был, по крайней мере, в третьем слое, поэтому он определенно не был ее противником. Он должен был быстро бежать. Пью. Канун выплюнул ядовитый туман и пытаясь сбежать. Преобразование пламени демона. Чутянь превратился в пламенного демона и вошел в свою вторую форму. Подобно ускоряющемуся метеору, он обогнал Кануна и ударил его своим пылающим мечом. «Ты ищешь смерти». Канун чувствовал по ауре Чутяня, что этот человек, вероятно, находился в 8-м слое пробужденной души. Даже если он выпустил странную секретную технику, не будучи слабее пика 9-го слоя пробужденной души, но думать, что он сможет защититься от культиватора истинного духа, это было слишком самоуверенно. Канун вытащил копье. Кто бы мог подумать, что, когда Чутянь выпустил свой удар на полную силу, он также выпустил свой источник духа меч демонического бога. Этот источник духа, близкий к уровню бога, сразу же увеличил силу меча в несколько раз. Данг, в защитном звездном свете Чутяня появилась трещина, и его послали в полет на несколько футов, в то время как Канун был оттеснен только на один шаг, но он все еще демонстрировал выражение полного неверия. Хотя у Кануна было преимущество, оттеснить культиватора царства истинного духа силой в тривиальном царстве пробужденной души было почти невозможно, совершенствование Чутяня в последнее время возросло, поэтому он был доволен этим первым боем. Совершенствование Кануна было лишь немного слабее, чем у Малима. Поскольку он мог сражаться с этим типом противника и не получить травм, этого было достаточно, чтобы наполнить Чутянь в 8-м слое пробужденной души гордостью. Это не означало, что это была победа Чутяня. Если бы он не использовал силу своего основного источника, он не продержался бы больше 10 раундов. Но самое главное не в победе Чутянь или поражении, он просто должен был остановить побег Кануна. Вивиан использовала огромную силу, чтобы создать несколько атак на пространственном уровне. Нет. Канун издал жалкий визг, когда его превратили в куски разных размеров. Ни его энергия защитного духа, ни техника защитного совершенствования не имели никакого эффекта, и он превратился в аккуратные кусочки, похожие на нарезанный тофу. Глава 369. Маленький город Олдман. Канун был экспертом, который мог сравниться с пиковыми экспертами южной летней страны, такими как изысканный правитель или правитель Пылающего Солнца, но в этом лесу хаоса он мог считаться только экспертом 3-го уровня. Король Фэнг королевства боевых гончих, совершенствующийся в 3-м слое истинного духа, даже не был противником Вивиан, поэтому в этой битве не было ничего неожиданного. Чутянь мог просто отправить Вивиана в одиночку, потому что с особой природой побега пустоты, до тех пор, пока атаки не превышали определенного порога, они не оказали бы никакого влияния на Вивиан, независимо от того, сколько было атак. Поэтому, пока маленькая лиса нашла бы местоположение Кануна, Вивиан, войдя одна, смогла бы убить его. Это не было особенно трудной или опасной миссией. Конечно, чтобы предотвратить использование Кануном каких-либо специальных приемов, гномы подумали, что Чутянь рискует жизнью, приняв участие в этой битве. Чтобы убить больше людей и вызвать больше хаоса, Чутянь привел с собой остальных. В конце концов, небольшое усилие или риск собственной жизнью ради помощи сильно изменили бы отношение гномов.
Пространственные атаки Вивиан потребляли слишком много энергии, поэтому ей не суждено было стать кем-то, кто мог бы сражаться в групповых битвах, она могла нести ответственность только за убийство важных целей. С точки зрения убийства большого количества врагов, она не может сравниться с Чэнь Бинву. Граф мертв. Когда канун был разрублен на куски, вся армия пауков впала в хаос. Люди-пауки могут легко передавать информацию через свои шелка, но иногда это может вызвать проблемы. Например, когда испытывается страх, он может легко подлить масло в огонь. Армия пауков имела среднюю численность в 9-м слое очищения тела, и общая боевая мощь армии была даже выше, чем у штормовой кавалерии южной летней страны. Туннель был заполнен ловушками расы пауков и защитой, оставленной гномами, поэтому, если бы они могли успокоиться, они могли сражаться со своим нынешним превосходством и защитить эту шахту. Но в мире с большой разницей в личной силе эксперты были не просто лидерами армий, они были почти эквивалентны духовной опоре. Когда лидер будет убит, боевой дух будет полностью сломлен. Убить всех, разрушьте их формирование. Чутяню не нужно было отдавать приказ, поскольку Чэнь Бинву и Дунфан Харан уже ринулись вперед, как два метеора. Два пиковых эксперта 9-го слоя пробужденной души, оба из которых имели мощные атаки и защиту. Если они не встретят экспертов царства истинного духа или не используют всю свою духовную энергию, было бы трудно победить их. Духовные насекомые не были бесстрашными, как духовные звери. После того, как эти люди убили 400-500 пауков, и их духовная энергия была почти поглощена, а их атаки ослаблены, генералы армии пауков наконец-то начали контролировать ситуацию и сопротивляться. Но прежде чем их сопротивление могло начаться. Чертовы насекомые. Мы покажем вам гнев гномов. Сердитые гномы открыли входную дверь и ворвались, чтобы забрать свой дом. Гномы свирепо атаковали армию пауков, не боясь смерти. Группа Чутеня привлекла внимание армии пауков, поэтому, когда гномы подошли к ним со спину, это застало армию пауков врасплох. Страх снова наполнил воздух. Боевой дух паучьей армии полностью рухнул, и его нельзя было восстановить снова. Если бы было всего несколько экспертов, они могли бы победить после того, как те потратили бы свою духовную энергию. Теперь, когда на них напали несколько тысяч гномов, даже если армия пауков имела преимущество, их боевой дух не был таким же. Этот шахтный туннель был родиной гномов, их наследственным наследием и основой их заработка на жизнь, поэтому это стоило того, чтобы они отдали свои жизни. Для армии же пауков это была просто захваченная земля, их лидер был уже мертв, и это место не имело никакого значения, поэтому им не нужно было жертвовать своими жизнями ради этого. В конце концов, когда битва закончилась. Менее трети армии пауков сбежала, а остальные были убиты гномами в шахте. Даже 10-я часть гномов не получила травм. И добиться такой славной победы они смогли благодаря помощи этих 5 посторонних. Гномы были прямолинейны, поэтому, конечно же, они не отказывались от своих слов. Глава гномов заставил нескольких старейшин искренне поблагодарить Чутеня. Затем он немедленно сказал: «Мы провели инвентаризацию склада и обнаружили, что все орудия и оборудование были забраны этими чертовыми парнями». Главе гномов было очень больно, когда он это сказал. Это были предметы высокого уровня 2-3 поколений гномов, и теперь все они были украдены, как они могли не чувствовать себя обиженными, большинство материалов все еще здесь, поэтому, согласно соглашению, половина из них будет использоваться как комиссия. Это награда, которую вы заслуживаете. Слова гномов дали им немного информации. Канун забрал все оборудование, сделанное гномами. Чутянь подчеркнул, задавая этот вопрос. Конечно, он верил гномам, потому что верил, что гномы не будут лгать другим. Это может означать, что за кануном стоит другая сила. Что гномы планируют делать теперь, когда вы вернули алдманские шахты? Это было не просто возможно, это было точно. Неважно, кто за ним, гномы не боятся. Глава гномов твердо заявил священную клятву: стойкие гномы не откажутся от нашего дома до самой последней капли крови. Вот так действительно мышцы вместо мозгов. Для этого парня не было лекарства. Чутянь нерешительно сказал: на самом деле, у меня есть идея. Если гномы смогут принять это, возможно, вы сможете сохранить свою территорию, и алдманская шахта будет в несколько раз более процветающей, чем раньше. Гномы были в недоумении. Я никогда не лгал другим и определенно не обманул бы дружелюбных гномов. Чутянь показал улыбку, и его глаза были яснее, чем весна в лунном свете. Я считаю, что гномы уже раскрыты. Глава думает так же. Глава дал молчаливое согласие. Было по крайней мере 7-8 держав, которые уже знали местонахождение шахты. Чутянь продолжил, сказав: согласно принципу темного леса, алдманская шахта теперь является факелом в темном лесу, поэтому она привлечет множество бесчисленных охотников и врагов, прячущихся в темноте. Гномы праведны, поэтому они могут только защищаться и не могут нападать на других. Согласен ли глава с этим?
Глава гномов молча согласился еще раз. Гномы не хотят потерять свой дом, даже если им грозит вымирание. На самом деле, это очень трудно сделать, в конце концов, чтобы защитить свои дома, простой храбрости и решимости недостаточно. Чутянь сначала вылил ведра холодной воды на гномов, прежде чем представить свою идею. Эта ситуация уже не сможет стать хуже, так почему бы не взять инициативу при рекламе шахты и использовать эту возможность для получения альянсов? Почему бы вам не объединить несколько небольших держав и сформировать маленький город Олдман? Вы должны знать, что Олдманская шахта уже была разграблена и ее положение известно всем, поэтому она поможет защитить маленький город. Это потому, что люди, которые следуют принципу темного леса, не только вы. Олдманская шахта уже была разоблачена. Любая маленькая и слабая сила в темном лесу должна была прятаться, и они не могли спастись, когда они разоблачают себя. Они либо должны были убежать, либо ждать смерти. Если гномы будут цепко держаться, их в конечном итоге проглотят другие. Слова Чутяня на самом деле тронули гномов. Положение олдманских шахт было разоблачено. Так как они оказались в такой ситуации, почему они просто не позволят всем узнать об этом? Они раскрыли бы все и дали бы знать об этом всем крупным и малым силам. Чутянь продолжал объяснять, клан Олдман — небольшая сила на краю леса хаоса, и он не имеет никакого отношения к могущественным силам в глубинах леса. Это также означает, что те, кто жаждет шахты прямо сейчас, это просто окружающие силы малого и среднего размера. Как только гномы проявят себя здесь, малые и средние державы будут обеспокоены. Потому что они знают в своих сердцах, что даже если они захватят это место, они лишь получат горячую картошку. Это место также было разграблено духовными насекомыми, поэтому никто не попытается пойти на такой риск. Слова человека не были беспочвенными. Чутянь сказал это и позволил гномам обдумать это, не говоря больше ничего. «Принимаемся за работу». Чутянь скомандовал Вивиан и Ин сформировать массив. Когда гномы увидели движение людей и эльфов, они были очень любопытны и удивлены. Сначала они вытащили 5-6 странных контейнеров, наполненных энергией, а затем взяли очень странный источник энергии. Открыть космический склад. Они потратили более 2 часов, чтобы закончить массив. Их состояние отличалось от лабораторного. Вивиан пришлось лично использовать свою духовную энергию, чтобы активировать силовой цилиндр и массив. Пространство начало искажаться. Наконец-то появилась черная дыра, Чутянь немедленно закричал: «Дунфан, старшая сестра Бин, транспортируйте материалы». Поскольку свободное пространство космического склада было ограничено, и Чутянь не приносил много энергетических столбов, он не мог транспортировать все предметы, которые ему дали гномы, но он, по крайней мере, сначала перенес бы важную часть. Это были материалы, необходимые для изготовления штормовых винтовок и пушек изначальной энергии. Когда они увидели, как люди складывают материалы в космический склад, все гномы были шокированы, потому что никогда раньше не видели такой странной вещи. После того, как энергия в колоннах была готова к потреблению, Чутянь знал, что это был предел. «Достаточно, закрой его». «Хорошо». Вивиан потела от поддержания источника энергии. Когда она услышала команду Чутяня, она сразу же почувствовала облегчение, закрыв источник энергии. Мэнин сказала удовлетворенным голосом: «Если у компании есть эти материалы, они смогут изготовить немало пушек. Только наша коммуникационная сеть не была настроена, так как старшая сестра узнает, что мы передали эти материалы». «Не нужно беспокоиться», — рассмеялась Вивиан. «Я закончила технологию оповещения, прежде чем мы ушли. Эта функция будет активирована всякий раз, когда космический склад открыт независимо от того, где он находится, поэтому в лаборатории будет реакция. Думаю, старшая сестра Мэн Цин Ву уже должна была это заметить и позвать людей, чтобы разгрузить вещи. Тогда это здорово», — закричала от радости Мэн Ин. «Мы заслужили отдых в ближайшее время». Гномы больше не могли сдерживать это, поскольку они окружили их с любопытством. «Что вы только что, это называется космическим складом». Вивиан гордо объяснила функции космического склада. «Вы завидуете?» Это было то, что Чутянь изобрел, и вы не можете найти подобного нигде на континенте, оно уникально. Все гномы смотрели друг на друга с ужасом. Они все могли видеть шок в глазах друг друга. Если бы у гномов был этот космический склад, их бы разграбили могущественные враги. Какого происхождения были эти люди? Почему они могли использовать такие удивительные технологии? Чутянь, похоже, не хотел обсуждать вопрос космического склада. Что думает глава о моей идее? «Этот метод может сработать», — со вздохом сказал глава гномов. «Но что касается защиты городка, куда мы пойдем, чтобы найти союзника, на которого можно положиться? Ведь у каждого в лесу есть скрытые мотивы». «Это правда».
Чутянь некоторое время ждал этого предложения. На самом деле, наш комитет чудотворной торговли очень заинтересован в инвестировании в маленький город Олдман. Гномы по-прежнему будут контролировать город, но комитет чудотворной торговли будет использовать этот город в качестве транзитного пункта и небольшой торговой базы. Конечно, в качестве союзника комитет чудотворной торговли возьмет на себя задачу защиты маленького города Олдман. Что такое комитет чудотворной торговли? Глава гномов был полон нерешительности. Почему дядя гном все еще колеблется? Не могла не сказать Вивиан. Удивительные технологии, такие как космический склад, у нашего комитета чудотворной торговли их куча. Если вы будете работать с нашим комитетом чудотворной торговли, гномы точно не потерпят убытки. Гномы обсуждали это. Так как они все равно не могли сохранить алдманские шахты, почему бы просто не сыграть в эту азартную игру? Эти люди были не только сильны, у них, казалось, был необыкновенный опыт. Более того, они помогли вернуть алдманские шахты, что оказало большую услугу этим гномам, поэтому большинство гномов были готовы поверить им. Хорошо. Мы согласны. Тогда с этого дня Алдманская шахта будет теперь заменена на маленький город Олдман. Чутянь усмехнулся про себя. Их действительно было слишком легко уговорить. Он далеко продвинулся, чтобы приехать сюда, и самое важное задание можно считать выполненным. Комитет чудотворной торговли основал свою первую опору на краю леса хаоса. Эта точка опоры имела важное значение. Это означало, что комитет чудотворной торговли мог использовать ее как трамплин и распространять свое влияние по всему лесу хаоса. Они наконец-то сделали первый шаг. Глава 370. Дирижабль связи. Южная летняя страна, южный государственный город, комитет чудотворной торговли. В аккуратных рядах стояли 3000 варваров. Маркиз Божественного Ветра и маркиз Золотая Стрела, эти два маркиза стояли впереди, соответственно, слева и справа. Красивая девушка с огненно-рыжими волосами стояла высоко на сцене. Вы хотите стать богатыми? Да. Хотите стать сильнее? Да. Хотите власти? Да. Нангунь Юнь использовала усилитель, чтобы задать эти вопросы войскам, и ответ этих варварских солдат потряс мир. На двухметровых телах у них были тяжелые доспехи, и они держали тяжелое оружие, выкованное из глубокого железа. У каждого глаза были наполнены огненным боевым духом. Это был первый отряд берсерков, на создание которого комитет чудотворной торговли потратил немало ресурсов. У комитета чудотворной торговли не было никаких генералов, поэтому они пригласили маркиза Золотую Стрелу и маркиза Божественного Ветра, чтобы помочь обучить их. Двое из них были старыми генералами, а маркиз Золотая Стрела был известен исключительно благодаря подготовке солдат. Хотя полмесяца было небольшим сроком, для такого особого подразделения не было необходимости обучать их боевым искусствам, совершенствовать их тело или учить их тактике. Им нужно было только вбить основной солдатский инстинкт для выполнения приказов. 3000 солдат-варваров прошли промывание мозгов и прошли фундаментальную подготовку, и теперь они считали себя частью комитета чудотворной торговли. Изначально варвары были расой с низким статусом, когда у них вообще был шанс стать кем-то. Каждый берсерк был гордостью своего племени и семей, потому что именно они принесли честь и богатство своему племени и семьям. Эти варвары впервые получили подобные статусы. Теперь они все надеялись отправиться на поле битвы, чтобы убивать врагов и зарабатывать заслуги для себя, своих семей и своего племени, чтобы получить больше чести и богатства. Насколько сильны были эти 3000 быстро обученных варварских солдат, маркиз Золотая Стрела и маркиз Божественного Ветра не могли описать это словами даже в ситуации, когда они не были оснащены современным оружием комитета чудотворной торговли. Как только эти варвары входили в режим берсерка, они становились самой сильной армией страны Южного Лета. Они также не уступали армии Земного Дракона, насколько ужасна была их боевая сила. Если бы они были вооружены оружием изначальной энергии, мощь этой армии была бы немыслима. Два маркиза много лет путешествовали на поле битвы. Даже если бы эта армия была помещена в воюющее королевство, она была бы элитой элит. Им потребовались бы большие ресурсы и время для обучения армии такого уровня. Комитет чудотворной торговли обучил такую грозную силу менее чем за месяц. В настоящее время в варварских казармах было более 10 тысяч варваров, готовящихся стать берсерками. Если бы в прошлом у южной летней страны была бы такая армия, как они могли бояться, что ее захватит страна боевых гончих, Нангунь Юнь была очень довольна подготовкой армии берсерков. Хотя эти варвары не были квалифицированы как элитные воины, по крайней мере, их можно обучить организованности. Достаточно было просто пройти базовую подготовку. Как только берсерки сойдут с ума, их боевая сила увеличится в несколько раз, и они не будут чувствовать боли или страха. Это была армия, боевой дух которой никогда не рухнет. С учетом материалов, отправленных в космический склад, было подсчитано, что комитет чудотворной торговли может изготовить 100 пушек изначальной энергии, 500 переносных пушек или 1000 штурмовых винтовок.
Количество материалов, которые они взяли из сокровищницы Королевского дворца, было достаточно только для изготовления 4 пушек изначальной энергии, а оставшиеся материалы были использованы для изготовления штормовой винтовки. Чутянь ненадолго вошел в лес хаоса, и у него было в несколько десятков раз больше этого урожая. Если бы они использовали все это для изготовления оружия, комитет чудотворной торговли мог бы сделать качественный скачок. Нангунь Юнь взволнованно почувствовала, что время пришло. Ее рост в наши дни был немедленным, и она была в 8-м слое пробужденной души. Ей не нравилось, когда ее подавляли в южном государстве, поэтому она хотела пойти поиграть в лес хаоса. Босс смог отослать все эти ресурсы обратно, значит, у него все хорошо, это было неудивительно. Как местные жители в лесу хаоса могут его озадачить? Она действительно не знала, как скоро все они смогут переехать в лес хаоса. Молодая мисс Нангунь. Подъехал Грифон, чтобы сообщить. Маркиз облачного сна просит вас прийти на фабрику дирижаблей, фабрика дирижаблей. Что она там делала? Нангунь Юнь больше ничего не спрашивала и сразу же отправилась на большую фабрику. Это было место в южном государстве, где занимались строительством дирижаблей. Превосходство уникальности и удобство дирижаблей были очень важны для компании, поэтому они постоянно создавали их и совершенствовали технологии. Нынешние дирижабли были намного лучше, чем дирижабль Чутяня, независимо от того, был ли это вес, скорость или срок службы. Когда прибыла Нангунь Юнь, она увидела Фэн Кейди, Юнь Яя и других собравшихся. У всех на лице было растерянное выражение, не зная, почему Мэн Цин Ву вызвала их сюда. «Я собрала всех вас здесь, чтобы что-то увидеть». Мэн Цин Ву говорила таинственно, показав загадочную улыбку. «Сначала пойдемте со мной». Мэн Цин Ву привела их в секретную часть фабрики, где перед ними сразу появились 3 очень странных дирижабля. Они были вдвое больше обычных дирижаблей, а конструкция была очень компактной. Воздушный шар был сделан из шкуры демонического зверя высокого уровня, а поверхность была покрыта сложными массивами изначальной энергии, которые увеличивали сопротивление воздуха и могли противостоять огню, льду и даже ударам молнии. Кабина больше не свисала и была связана с воздушным шаром. Кабина казалась сделанной из твердого и светлого хрусталя и разделена на несколько закрытых внутренних структур. Даже если плыть по небу на высоте 10 тысяч метров, они не почувствовали бы ни холода, ни малейшего ветра. Дирижабли использовались для перевозок на короткие и средние расстояния, поэтому они гонялись за более высокими весовыми ограничениями и грузоподъемностью. Кабина этого дирижабля была тщательно спроектирована, а пространство было уменьшено, совсем не как транспортный дирижабль. Красивые глаза Фэн Кейди загорелись. Такой хороший дирижабль, старшая сестра специально сделала это. Это не просто дирижабль. Мэн Цин Ву сделала знак рукой, и несколько рабочих сбоку открыли дверь. «Заходите, давайте посмотрим». Несколько женщин вошли в каюту. Это место было простым и чистым. Там были 2 комнаты, 1 кладовая и 1 ванная комната. Казалось, что во время полета на этом дирижабле можно было жить в небе. Мэн Цин Ву хотела построить летающий дом, это не соответствовало личности Мэн Цин Ву. Все знали, что вице-председатель был практичным человеком и никогда не будет тратить время на погоню за непрактичными вещами или полетами фантазии. Ах! Юнь Я открыла комнату. Разве это не для зверей? Это была комната, похожая на длинный коридор с несколькими кормушками для животных и местом для кормления. С другой стороны открылась дверь. Это должно быть для грифонов. Если бы грифоны жили бы здесь, когда они были необходимы, они смогли бы сразу же выйти через дверь и покинуть дирижабль. Эти комнаты занимали большую часть внутреннего пространства салона, но никто не мог этого понять. Что особенного в этом дирижабле? Мэн Цин Ву решила не держать их в напряжении, когда она открыла комнату в центре, и все девочки были потрясены. Внутри было пусто, кроме 3 башен. Одна из них была башня магнитного звука, другая — башня магнитного изображения, и последняя — башня ультрапередачи. Шокированные девушки внезапно осознали что-то, наполнившись восхищением перед Мэн Цин Ву. Вы, должно быть, уже поняли. Мэн Цин Ву показала слабую улыбку. Она всегда была элегантной красавицей и никогда не выглядела гордой, словно представляла обычный инструмент. Конструкция дирижабля проста и легка, а также дешево в изготовлении. Дирижабль имеет много применений, не только для транспортировки. Я всегда хотела создать подобное в центральном государстве, поэтому я изучила много книг по механике и силовой структуре, а также изучила состав воздуха и дней. На континенте около 30 тысяч метров все еще есть зона, где мало воздуха, поэтому демоны не могут выжить на такой высоте. Я определенно могу использовать этот дирижабль для создания движущейся воздушной станции связи. Идея Мэн Цин Ву была невероятной. Система связи у Комитета чудотворной торговли по-прежнему имела ограничения. Зона действия охватывала только несколько крупных городов в южной летней стране. Было около 80% земель, которые не могли быть охвачены,
и это было главным образом потому, что было слишком хлопотно настраивать. Популяризация зеркала в южной летней стране уже была такой хлопотной, это было бы невозможно в лесу хаоса. Но если бы они использовали этот специальный дирижабль, ситуация была бы другой. Это не только сэкономит им много усилий, но и позволит Комитету чудотворной торговли распространять их сигнал в еще большем количестве мест. Плюс с высокой мобильностью ее было гораздо проще поддерживать и защищать, они могут даже сделать удар с воздуха. Находясь в воздухе на несколько десятков тысяч метров от Земли, если рассчитать воздушный поток и позицию противника, они могут сбросить большое количество бомб. Эта ужасающая атака может обрушиться на вражескую позицию. Старшая сестра слишком умна, сказала Нангунь Юнь с сердечной похвалой. Можно ли уже использовать эти 3 дирижабля? Конечно, сказала Мэн Цин Ву уверенным голосом. Я подготовила 3 дирижабля для стоянки на расстоянии 30-40 тысяч метров над краем леса хаоса, что позволит Чутяню получить полную зону действия сигнала. Будет намного проще обмениваться информацией. В каждом дирижабле будет 15 рыцарей-грифонов. Я оставлю эту работу младшей сестре Кейди и младшей сестре Юнья. Хорошо. 2 девушки сразу же согласились. Было бы неплохо сделать больше таких дирижаблей, и было бы лучше иметь несколько сотен таких, чтобы они могли обеспечить зону сигнала где угодно. Влияние Комитета чудотворной торговли сможет распространиться на каждый уголок леса хаоса. А что насчет меня? Как я могла тебя забыть, сказала Мэн Цин Ву Нангунь Юнь. Я получила письмо от Чутеня в космическом складе. Он уже получил точку опоры в лесе хаоса, но он столкнулся с небольшим количеством проблем и нуждается в армии берсерков. Вы поведете нашу армию Чутяню. Что касается оружия изначальной энергии, то, как только вы встретитесь с ним, я отправлю партию через космический склад. Мэн Цин Ву уже спланировала каждую деталь. Что? У босса проблемы. Нангунь Юнь была полна боевого духа. Я как раз хотела испытать мощь армии берсерков. На краю леса не должно быть ничего, что могло бы угрожать армии берсерков, но нельзя быть слишком небрежными. Мэн Цин Ву должна была напомнить Нангунь Юнь, в конце концов, личность этого человека была хорошо известна. Нам нужно оставаться сдержанными, мы не можем привлекать внимание мощных сил прямо сейчас. На следующий день они отправились в путь. 3 дирижабля медленно и плавно поднялись в воздух на несколько десятков тысяч метров. Воздух здесь был относительно тонким, но он был очень стабильным. Все погодные изменения не влияли на каюту. 3 дирижабля постепенно направились к лесу хаоса, готовясь открыть линии связи между Комитетом чудотворной торговли и маленького города Олдман. Через несколько дней маленький город Олдман сможет использовать радио и другие предметы. Нангунь Юнь повела 3000 воинов-берсерков, отправившихся в лес хаоса из южного государства, и начала долгий путь.